Всем добрый день. Вот приехала проведать своих питомцев. Плывут, он услышали, позвала. Линдочка, Гоша, да вы мои красавчики. Линда. Плывут. Че это? Я пойду в машину. Ну подожди меня, сейчас я. Давай, занес. Вот, детворы здесь нету, прогнали уже. Ветер сильный, конечно, сдувает. Мои красавчики. Гошенька, ты мой мальчик золотой. Линда. Линда. Ветер сносит их. Вы мои красавчики. Вот. Ты мой хороший. Гусечки мои. Жалко, детворы нету. Шипучки мои где-то улетели. Ну что вы, красавцы мои? Линдочка, ты моя девочка. Линда, по-моему, первая, вторая Гоша. Или это не пойму, еще не различаю. Им здесь раздолье. Здесь водоем очень большой. Вот. Так что речка почти пересохла. Там очень тесно. Вы мои маленькие гусики мои. Мои гусеньки. Иди сюда. Кошка. Иди, мой хороший. Линдочка. Да вы мои красавчики. Сын замерз. Говорю, на почту едем, везем посылки. Говорю, давай заедем. И вы мои красавцы. И вы мои хорошие. Приплыли, да? Вы приплыли, да, мои хорошие. Гусеньки мои. Гошенька. И какой красавец стал. Иди. Вот здесь Климушка. Линдочка. Линдочка. Вы мои масики. Я как за вами соскучилась. Все спрашивают, как там гусики. Вот они. Гусики на курорте отдыхают. На базе отдыха. После полугодовалых трудов. Да? Красавцы мои. В гости что не приплываете, а? Линдочка. Так что все нормально. Будем ждать следующего сезона. Да? Красивые вылинили, беленькие. И внуки тоже плывут. Вот так очень много здесь. Ну что вы, масики мои. Линдочка, ты моя девочка. Ты моя красавица. Узнали по голосу. Ну, я его нашел за домиком-то. Они тоже воюют за территорию. Вы мои хорошие. Так что, девочки, кто спрашивал за гусиков? Гусики ушли на отдых. Тут у них полно прихвостней конкурентов. Красавчики тоже. Что как-то так. Давайте. Всем доброго дня. Вот. Берегите себя, не болейте.